Привет, друзья! Всем огромный мой северный привет моим подписчикам и тем, кто случайно зашел на мой канал. Я всех рада приветствовать. Сейчас наступает осенняя пора. Вот-вот со дня на день наступит сентябрь 2023 года, и это говорит о чем? О том, что нужно нам укреплять организм, делать профилактику нашей иммунной системе. Сегодня предлагаю вашему вниманию сироп от кашля. Для этого нам понадобится черная редька и мед. Вот так она выглядит. Прошу не путать с белой редькой, с дайконом. Вот таким образом выглядит черная редька. Желательно ее взять покрупнее, чтобы сиропа было больше. И при надавливании, чтобы она была твердая, не мягкая, не вялая, а именно свежая черная редька. Издавна черная редька с медом считалась самым надежным иммуностимулятором и эффективным противомикробным средством. Я обошла все близлежащие магазины, только в одном нашла в этот период черную редьку. Обычно ее продают, конечно же, зимой в достаточном количестве. Вот в осенний период ее очень мало. Рекомендую тем, кому необходимо, поискать ее в больших супермаркетах. В маленьких магазинчиках ее почему-то сейчас в эту пору нету. Ее применяют при различных заболеваниях, от кашля до бронхита. Редька с медом – это отличное средство, помогающее вылечить кашель. Все очень просто. Купили редьку, сейчас мы ее помоем. Можно немножечко замочить на несколько минут и потом уже ее щеточкой тереть. Главным образом это средство помогает вылечить кашель, но не очень запущенный. Если кашель у вас очень запущен, без медикаментозной терапии уже не обойтись. И вот этот сироп будет как дополнение к основному лечению. Но если у вас ранняя стадия, только-только начался кашель, то можно попробовать вылечить кашель сиропом, который мы сейчас с вами изготовим. Растительные компоненты, никакой химии. Берем щеточку и вот таким вот образом мы сейчас натрем, вычистим, помоем редьку. После того, как мы промыли тщательно редьку, я ее вот так вот высушиваю с помощью бумажного полотенца. Далее беру дощечку, отрезаю вот этот вот хвостик и срезаю как бы крышечку, верхушку. Она же и будет служить нам в дальнейшем крышечкой. То есть мы ее не выбрасываем. Сердцевинку вот здесь мы должны сейчас с помощью, опять же, ножа вырезать. Сделать таким образом котелочек, емкость. Вот в эту-то емкость мы и будем погружать мед. Часть мякоти мы отсюда извлекаем с помощью ножа и ложки. Вот посмотрите, видите, получается такая котелочек внутри, емкость. Мякоть мы не выбрасываем. Мякоть тоже можно использовать в любой другой салат. И в это углубление нужно положить 2 чайные ложки меда. Я взяла десертную, чтобы 2 раза не накладывать. В общем, нужно так наложить, чтобы полностью емкость не закрывать, чтобы сок, который будет выделяться, для него оставить место. Вот смотрите. Так вот выкладываем мед и накрываем крышечкой. И оставляем все это на ночь. То есть делаем с вечера. И утром здесь будет водичка. Вот эта водичка будет служить сиропом. Вот этот сироп и нужно пить.
Сироп-микстурка. Вот так вот крышечкой мы накрываем. Бывает даже слишком много выделяется сиропа. И для этого я беру тарелочку и ставлю на тарелочку. И все. И забываю. На 12 часов, ну или на ночь убираем. И утром смотрим, что у нас получится. И получается вот такая вот микстурка. Принимать сок черной редьки от кашля нужно 3 раза в день за несколько минут до еды. По 1 столовой ложке для взрослых. Таким же способом можно редьку с медом от кашля и давать детям, даже самым маленьким. Но у них дозировка другая. Им по 1 чайной ложечке 3 раза в день. И процедуру приготовления повторяют, добавляя внутрь редьки по ложечке меда. Если тот сиропчик вы выпили, на ночь опять ложечку меда положили, на утро опять новое. До тех пор, пока сам овощ не станет слишком мягким. Если он уже стал достаточно мягким, то нужно повторить эту же процедуру с новой твердой свежей редькой. А для совсем малышей можно начинать с 1 капельки и увеличивать дозу ежедневно по 2 капли, довести ее до 1 столовой ложечки. Сок давать нужно 3 раза в день за 20 минут до еды. Это совсем малышам. А если есть аллергия на мед, то редьку от кашля можно сделать с сахаром, таким же способом, или запечь в духовке. Ведь сегодня многие возвращаются к народной медицине, которая формировалась многие столетия и донесла до нашего времени самые лучшие, эффективные, во много раз проверенные способы лечения. Сок редьки с медом врачи рекомендуют принимать при лечении охриплости голоса и при сухом кашле, при заболевании верхних дыхательных путей и даже при бронхите. Ведь редька зачастую становится самым спасительным средством для многих. Я надеюсь, вам она тоже поможет. Но и очень хочется, чтобы она вообще никогда не пригодилась, чтобы вы всегда были здоровы и никогда не болели. Давайте, ребята, если понравился вам этот рецепт, я буду очень рада. Всем удачи, всем пока!